С момента моей последней встречи с такой игрой, как Paladins, прошло 4 года. Тогда я только начинал свой путь в создании обзоров, поэтому ролик получился, мягко говоря, слабым. Точнее будет сказать, поверхностным. Ни механики не разобрал, ни билдостроения, лишь зацепился за схожесть с другими проектами, да зачем-то до режима захват докопался. Пора сделать выводы и провести работу над собственными ошибками. Меня все еще зовут Space, это зато бесплатно. Сегодня поговорим про Paladins на момент начала 2023 года. Итак, Paladins — это моба-шутер от первого лица, созданный руками компании Hi-Rez Studios в 2016 году. От своего ближайшего собрата по жанру, Overwatch, паладины отличались глубокой кастомизацией и намного больше походили на полноценную моба-игру, чем на шутер с вышеозвученными элементами. Основой проекта являются сражения двух команд в формате 5 на 5. В зависимости от режима игры для победы командам предстоит выполнять разные задачи. Удерживать одну точку и накапливать очки, захватывать и удерживать точку, которая со временем перемещается на другой участок карты, устраивать резню стандартным командам дезматча и захватывать точку, а после сопровождать тележку до вражеской базы, что является главным соревновательным режимом в Paladins. И для того, чтобы команда функционировала эффективно, обязательно должно присутствовать разделение ролей. Официально ролей в паладинах 4. Танк, поддержка, урон и фланг. Неофициально ролей будет чуть больше. Мейн-танк, офф-танк, хиллер, утилити-саппорт и так далее. Разделение на роли подразумевает наличие тактики. Танки занимают и контролируют точки, саппорты помогают своим союзникам прожить подольше, но при этом и сами могут наносить много урона. Дамагеры пытаются разобрать вражеского танка, либо любого другого неудачно подставившегося врага, а флангеры ведут бесконечную охоту за вражескими саппортами и другими слабо защищенными целями. Для всего этого в распоряжении игроков есть 57 разных чемпионов, что на бумаге открывает простор для более тонкой настройки композиции своей команды. Учитываются факторы выбранной арены, уже выбранные союзниками персы, а в ранкед режиме во внимание берется и выбор чемпионов врагами. Окей, герои выбраны, и мы уже грузимся в матч. Дальше следующий виток кастомизации. Все персонажи в игре обладают возможностью настройки своего игрового стиля. Во-первых, это таланты. Каждый чемпион может выбрать один из 3 талантов, которые в большинстве своем усиливают одну из способностей героя, либо усиливая ее эффективность, либо открывая дополнительные эффекты. Во-вторых, колоды карт. У всех есть колода на 5 карт, за счет которых можно подчеркнуть свои сильные стороны, либо сгладить слабые. Выбирать можно из 16 карт, где 12 выделяется на 3 основные способности, а оставшиеся 4 выведены в общий раздел. Выбрав 5 карт в колоду, игрок может повышать их уровень, делая эффекты сильнее. Лимит повышения уровня карт 15 очков, где 1 очко равно 1 уровню. Увы, настраивать колоды можно только заранее до матча. Вы думали все? Нет, заходим на 3-й круг. По ходу матча игрок будет зарабатывать кредиты за различные активности. Убийство врагов, выполнение задач на картах и так далее. Данные кредиты тратятся на покупку предметов. Все как в других моба, разве что собирать шмотки через рецепты не нужно. Вещи разделены на 4 категории и служат для адаптации игрока к происходящему на поле боя. Более того, некоторые предметы типа крушителя, который увеличивает урон по щитам, могут быть жизненно необходимы для комфортной игры. Всего игрок может приобрести 4 предмета и прокачать каждый до 3-го уровня. К сожалению, в этой механике есть одна неприятная шутка. Продать предмет не получится. Вернуть только что купленный можно, но стоит закрыть окно, даже находясь на респе, сидеть с предметом придется до конца игры. Так что к билдостроению придется подходить с умом и крайне осторожно. Позже я поясню, чем это чревато. Если в том же Overwatch, да простят меня за очередное сравнение, способности большинства персонажей достаточно ситуативны и больше дополняют игровой процесс шутера, а основной менеджмент ресурсов крутится вокруг ультимативных обилок, то в паладинах приоритеты расставлены ровно наоборот. Основу красивой и, главное, эффективной игры составляет именно понимание, как и когда нажимать на кнопочки навыков, а уже в довесок можно показать всем, какой вы хороший аимер. Я соглашусь, что в Paladins есть персонажи, на которых умение стрелять критично важно, но на общем фоне их не то чтобы слишком много. Да и даже требующие идеального умения стрельбы персонажи с неподходящим к ситуации билдом могут оказаться натурально бесполезны. Смысл таков: если вы наиграли 1000 часов в шутеры и отлично умеете двигать мышью, то это даст вам определенные бонусы при игре в паладинов. Но правильно прожимать умения зачастую важнее, чем откидывать хедшоты. По данным с Paladins Wiki, на данный момент в игре 28 арен, из которых 15 находятся в пуле рейтингового режима. Выдохните, разбирать каждую арену мы не будем. Я хочу обратить внимание вот на какой аспект. На мой исключительно субъективный взгляд, в паладинах реализована сильнейшая зависимость между выбором чемпиона и картой. Например, карта Splitstone Quarry. Это арена с большим количеством вертикальности, многоуровневые строения, узкие пространства на земле и огромное количество высоких препятствий.
Что это значит? Правильно, для комфортной игры вам нужен минимум один чемпион с возможностью полета, а лучше, если их будет 2 или 3. Конечно, если вы играете в режим быстрой игры, то данный пункт можно смело пропускать. Мне же по душе больше игры на рейтинг, так что я, в силу своей неопытности, при игре на данной карте взял не очень подходящего чемпиона, чем вызвал невероятное жжение задницу своих тиммейтов. Но об этом мы еще поговорим отдельно. Просто знайте, выбор персонажа под конкретную карту тоже является аспектом билдостроения в паладинах. Теперь поговорим про внешний вид игры. Paladins работает на движке Unreal Engine 3, и внешний проект никак не изменился с 2016 года. У данного подхода есть и плюсы, и минусы. Начнем с хорошего. Паладинов можно запустить на практически любом маломальски современном железе. Причем в большинстве случаев игра будет выдавать стабильный фреймрейт, что для соревновательных игр намного важнее сочных шейдеров. Несмотря на устаревший движок, благодаря работе художников, игра все еще продолжает выглядеть ярко и красочно. У паладинов сформировался узнаваемый визуальный стиль, который очень сложно с чем-либо перепутать. В силу возможностей движка в игре достаточно детализированных моделей как персонажей с их способностями, так и элементов арены. Теперь минусы. Объективно, движок устарел. Сейчас на фоне постоянного прогресса как железа, так и выпускаемых игр, многим игрокам картинка на третьем Unreal будет казаться чем-то чахлым и безумно старым. Встречают по одежке, как говорится. А больше-то минусов у визуала и нет, как по мне. Серьезно, я перед тем, как начинать работать над обзором, думал, что буду сидеть и кривить лицо, мол, игра старая, движок старый и все такое. Но стоило загрузиться в игру, и подобные мысли сами собой улетучились. Окей, импакт от попаданий чувствуется не так сильно, как хотелось бы, но само качество картинки не вызывало никаких вопросов. Даже в моменты самых масштабных стычек на экране нет так называемой визуальной каши, когда из-за эффектов вообще непонятно, кто и где находится. Ты в большинстве ситуаций понимаешь, что происходит, и можешь на это среагировать. Это дорогого стоит. К чему действительно есть претензии, так это к интерфейсу. Не знаю, может у хайрезов политика такая, делать оболочки для своих игр максимально нагроможденными и неудобными, потому что со смайтом ситуация точно такая же. Если вопросы дизайна — это исключительно дело вкуса, и лично я нахожу концепцию флэт-дизайна куда более симпатичнее, чем нагромождение гигантских псевдообъемных кнопок, то требования к удобству перемещения по меню и сокращение количества кликов для достижения цели — это основа основ. Что сразу бросается в глаза, на каждое действие пользователя игра открывает новое окно, вместо использования всплывающих окон. И это создает неприятное впечатление громоздкости. Здесь не нужно быть специалистом по пользовательским интерфейсам, чтобы почувствовать дискомфорт во время перемещения по меню. Ну да ладно, к интерфейсу можно привыкнуть, хотя привыкать к тому, что можно было бы сделать лучше, не есть хорошо. Куда печальнее, что у игры есть целый мешок действительно серьезных проблем, в связи с которыми активная аудитория проекта с каждым годом становится все меньше и меньше. Начнем, пожалуй, с отвратительного баланса и жесткой меты. На Fandom Wiki есть интересная таблица с анализом процента побед всех чемпионов с разбивкой по патчам и использованием фильтров, например, винрейт по выбранному таланту. К сожалению, сейчас информация есть только до патча 5.3, и то похоже, что там статистика взята только с определенного диапазона. Однако информации достаточно, чтобы сопоставить 3 последних патча и проследить взаимосвязи. В патчах 5.1, 5.2 и 5.3 первая двадцатка связок герой плюс талант по частоте выбора среди игроков уровня алмаз и выше практически одинаково. То же самое касается и самых непопулярных чемпионов. Это говорит о том, что в игре присутствует жесткая, практически обязательная мета, которая вертится вокруг только определенного списка персонажей. Иногда разработчики могут позволить себе вывести непопулярного персонажа в топ, как произошло с той же Серис, которая в патчах 5.1 и 5.2 находилась в районе 40-го места, а в 5.3 стала топ-1. Но это скорее исключение из правил. Какой из этого можно сделать вывод? Разработчики, предлагая игрокам большой выбор в определении своего стиля игры, не смогли сделать так, чтобы варианты развития были равнозначны между собой. Подобный подход сформировал определенные требования уровня, и если ты играешь на таком-то чемпионе, то обязан играть только вот с таким талантом. Да и персонажа выбирать тебе следует только среди тех чемпионов, которые с патча в патч считаются крутыми. Это фундаментальная проблема баланса, которая заставляет игроков моба играть одними и теми же героями месяцами. Конечно, кто-то может сказать, что в комьюнити паладинов есть какие-то игроки, которые играют только на непопулярных чемпионах, но при этом стабильно поднимают высокий рейтинг. Да, существование подобных игроков в разных играх не редкость, но это больше похоже не на реальное отражение ситуации, а на феномен ошибки выжившего. Ошибка выжившего — это когнитивная ошибка восприятия данных, когда человек делает выводы, опираясь только на успех тех, у кого все получилось, не учитывая тех, кто не смог добиться таких же успехов.
И раз уж разработчики виноваты в отсутствии вменяемого баланса, то о них и поговорим. Предупреждаю сразу, эта часть почти целиком и полностью является плодом моего безумного воображения. Все совпадения случайны и все такое, за исключением некоторых фактов. Если на секунду предположить, что разработчики, отвечающие именно за баланс, хотели бы все сделать круто, но им просто не позволяют, вы готовы в это поверить? Скорее всего нет, потому что это даже звучит дико. Хорошо, а если я скажу, что сотрудники Evil Mojo, студии, которая работает над Paladins, открыто говорят о том, что им срезают бюджет и уменьшают команду? Вот скриншоты из твиттера арт-директора и технического продюсера игры. Для удобства я прогнал текст через машинный перевод. Если коротко, то в будущем обновлении с экрана загрузки пропадут сплэш-арты, так как их отрисовка стоит денег, которых у команды нет. Некоторые скины потеряют детализации, потому что средств на их реализацию нет. А в связи с тем, что команда не очень большая, людям приходится работать аврально, чтобы выпустить новый 6-й сезон вовремя и успеть провести необходимые тесты. Согласитесь, теперь мысль, что у разработчиков буквально не хватает рук, чтобы довести все до ума, уже не выглядит настолько идиотской. Теперь приготовьтесь. Пора активировать синдром поиска глубинного смысла. Так как объективных источников данных не очень много, буду строить свои рассуждения, отталкиваясь от графиков Steam и информации с киберспортивного агрегатора ESCharts. В 2016 году паладины выходят в бета-тест и сразу же становятся популярными. В начале января 2017 года Hi-Rez уже проводят первый турнир с призовым фондом $150 тысяч. В ноябре того же года проходит квалификация на чемпионат мира, а в 2018 году играется уже основная стадия с призовым фондом в 300 тысяч зелени. Тогда еще Na'Vi заняли второе место и забрали 40 тысяч. Так вот, несмотря на то, что онлайн у игры с каждым годом становился все меньше и меньше, Hi-Rez продолжали проводить турниры и вкладываться в киберспорт вплоть до конца 2020 года. Закончилось все довольно печально. В январе 2021 года в официальном киберспортивном твиттере паладинов появился пост, что дальнейшая поддержка киберспорта проводиться не будет. Сообщение буквально звучит: «Всем спасибо, все свободны». Кажется, где-то я видел нечто похожее. Прекращение поддержки киберспорта подобного уровня означает только одно. Это разочарование инвесторов и отсутствие перспективы получения прибыли с проекта, что для подобных игр сродни приговору. Это одна часть мозаики. Вторая часть, хоть и косвенно, кроется в такой замечательной игре, как Realm Royale. Игра появилась в 2018 году на волне общей истерии вокруг жанра батл роялей и была преподнесена как спин-офф паладинов. Если в двух словах, игра с треском провалилась. Достигнув пикового онлайна в 100 тысяч человек на третий день релиза, уже через 3 месяца в игру заходило не более 3000 человек. Блин, как много троек. И в последней части мозаики у нас никто иной, как ведущий проект Hi-Rez'ов. Да, я говорю о Smite. И здесь у меня появляются вопросы. Если я правильно помню, то раньше была возможность запускать Smite через собственный ланчер, минуя сторонние программы. Просто статистика Steam показывает, что Smite не является уж прям популярной игрой. Тем не менее, мы постоянно слышим о различных коллаборациях с огромным количеством разных проектов, а это все, безусловно, стоит денег. Но и официальные турниры как проводились с 2016 года, так проводятся и по сей день, с достаточно внушительными призовыми, между прочим. Поэтому либо фактически онлайн стал в десятки раз выше, ведь нет информации ни с EGS, ни с консолей, либо Smite стал настолько родным для разработчиков, что в угоду ему можно сократить финансирование тех проектов, которые не оправдали надежд, либо Smite даже с не очень большой аудиторией может нести золотые яйца. Сложившаяся картинка в мозаике говорит о том, что в Paladins вкладываться невыгодно, а Smite приносит прибыль. Поэтому из команды разработчиков по паладинам можно сокращать персонал и уменьшать финансирование, что непременно будет вести за собой ухудшение качества финального продукта. И к Evil Mojo язык не повернется выставить какие-то претензии. Вот такая вот грустная история. Но вы же не думаете, что среди разработчиков все таки белые и пушистые, верно? Что если я вам скажу, что разрабы практически официально считают комьюнити своей игры просто токсичным сборищем? Окей, доля правды здесь есть, мы еще дойдем до этого. Но, по мнению разработчиков, люди, которые позволяют себе критиковать игру или плохо о ней говорить, это токсики. А если это токсики, то и разговаривать с ними не о чем. Вот вам пример. 2020 год. Бывший комьюнити-менеджер паладинов Харрис Романова вступила в дискуссию с игроком и по совместительству админом крупнейшего паблика по игре во ВКонтакте. Далее цитата. Она спросила в Твиттере: «Мы тут сделали фикс для латиноамериканских и океанийских серверов. Продолжает ли лагать у вас?»
Я и скинул 2 поста недавних на Reddit про лаги на этих серваках. В том числе там есть комменты за последние 2 часа. И упомянул про аналогичные лаги на Европе и в США. Никаких фиксов для данных регионов они не делали. И что вы думаете? В ответ я получаю то, что вы видите на скриншоте. Если я из России, то я права не имею ей кидать ничего про другие серваки. У нас ведь нет телепортов, чтобы переместиться в те страны. Ха-ха, смешно. Нет. Откуда такая реакция комьюнити-менеджера, спросите вы? Как я понял, все дело в том, что в диалоге появился Reddit. По мнению разработчиков, и это мнение было подтверждено 7 месяцев назад, самая крупная ветка Reddit по паладинам — это слишком токсичное место, и с ним не нужно работать. Поэтому была создана вторая ветка r/Paladins Game, которая де юре преподносилась как официальная, но де-факто являлась своеобразным загоном для лояльной группы игроков. Подтверждение моих слов — вот цитаты модератора официального треда. Здесь говорится, что с тех пор, как Романова ушла из компании, общаться с аудиторией стало слишком трудно, а нового комьюнити-менеджера не удалось найти. Его нет и по сей день. У кого-то укладывается в голове, что человек, ответственный за работу с сообществом, может сидеть и скриншотить негативные треды на Reddit, а потом выставлять эти скриншоты к себе в Twitter со словами, мол, а потом вы удивляетесь, почему с вами не хотят общаться другие разработчики. Это какая-то альтернативная вселенная. И самое забавное во всем этом, что от руководства не было ни единого комментария касаемо процесса разрушения связи с комьюнити. А значит, всех все устраивало. Окей, возвращаемся к игре и техническим проблемам. Поговорим о том, что меня шокировало больше всего. Дроп-хакинг. Дроп-хак — это использование уязвимости клиента для того, чтобы сделать матч нежизнеспособным, заставить людей сильно лагать или, как часто бывает, просто выбить всех игроков из игры с какой-нибудь ошибкой. Основная задача дроп-хака — вызвать перегрузку сервера большим количеством пакетов, и это похоже на механизм работы DDoS-атаки. Но при DDoS пакеты подаются извне, а при дроп-хаке искаженный кусок информации уже находится на сервере. Это пошло еще из Лиги Легенд, и забавно, но я за 4 года игры ни разу с таким не столкнулся. А вот в Паладина хватило 2 дней. Зачем это делают? Ну, например, команда хакера проигрывает. Он включает свое дерьмо, и матч прекращается без записи результатов. Или хакеру не понравилась команда, или ему не понравилось, как с ним общались в чате. Факт остается фактом. Игру можно положить. И судя по тому, что источник, по которому пишется эта часть, датирован 2017 годом, починить уязвимость до сих пор не получилось. Следующая проблема — баги. Они не так критично портят игровой процесс, но могут испортить настроение. Замечательный, в кавычках, интерфейс, который упорно пытается заставить меня поверить, что я получил кучу золота, когда это не так. Пропадающие время от времени звуки шагов игроков, изредка попадающиеся серверные баги в виде рассинхронов. У меня несколько раз персонаж отказывался стрелять после использования способностей и так далее и тому подобное. Неприятно, но жить и играть можно. Эта часть добавляется уже после всего написанного текста, но я обязан рассказать о матчмейкинге. Он никакой. Меня в процессе работы над роликом скинуло до 1-й платины. И во время записи футажей я попал вот в такое интересное лобби. Чтобы вы понимали, на 1-м и 2-м пике топ-2 и топ-17 рейтинга. Топ-2 — это Грандмастер 1800 поинтов, а я платина 1. Ко всем врагам закинуло тем временем лоу-даймондов, и результат матча вам вполне очевиден. Моему удивлению, нет предела. И не столько техническое, сколько проблема игровой механики — получение новых чемпионов. Когда я думал, что в Апексе самая долгая по времени разблокировка новых персонажей, то подошли паладины. Чтобы разблокировать старого героя, нужно заплатить 30 тысяч золота. Новые чемпионы стоят 60 тысяч. За квесты даются буквально ничтожные суммы золота, в среднем по 300 монет. Учитывая баги интерфейса, я так и не понял, как работает нижняя шкала с прогрессом выполнения заданий, в которой за каждый этап дают 20, 40 и 60 тысяч золота соответственно. Скорее всего, нужно каждый день выполнять все квесты, и по логике, всего за 22 дня игрок сможет купить либо 2 новых чемпионов, либо 4 старых, из 57. Окей, есть пропуск события, в котором сейчас есть 3 задания по 50 тысяч золота в каждом. Но для того, чтобы их выполнить, нужно иметь определенных требуемых в квесте чемпионов. Мне еще повезло, так как аккаунт был старый, то там какие-то персонажи уже были. Но мне все равно пришлось донатить на один из паков, чтобы получить пару героев и золото сверху. Увы, купить всех героев за 350 рублей, как раньше, не получится. А новым игрокам что делать? Мне кажется, что игра быстрее закроется, чем новичок без доната сможет открыть всех персонажей. Хотя новичкам еще нужно откуда-то появиться. Несколько раз по ходу ролика я упоминал, что позже мы поговорим и про важность билдостроения, и про выбор чемпионов, и про токсичность.
Я, как человек, который переиграл в гигантское количество онлайновых игр, и сессионок, и MMORPG, положа руку на сердце, скажу, что в Паладинах самое токсичное внутриигровое сообщество, которое я когда-либо видел. No! God, please, no! No! Здесь очень важно, именно внутриигровое. За пределами игры, на стримах, в комментариях под роликами, даже на том самом токсичном Reddit, в этом сообществе приятно находиться. Видно, что люди любят эту игру, хоть многие и высказывают достаточно депрессивные мысли относительно будущего проекта. Но то, что происходит в игре, это не поддается объяснению. Рассказываю свою историю. Я вернулся в игру и пошел бегать быстрые матчи. Чтобы хоть минимально начать понимать, что в игре происходит и что надо делать. Спустя пару дней играть стало слишком скучно. Уж слишком легко получалось побеждать. Решил, что можно пойти попробовать себя в рейтинговых играх. Я не боялся получить низкий ранг и застрять на нем, так как перспективы дальнейшего длительного задротства не было. И как-то оно так получилось, видимо, тренировки в ковайке дали свои плоды, но я победил во всех 5 калибровочных матчах и получил рейтинг Алмаз 5, когда максимально с калибровки можно заработать Алмаз 3. И не сказать, что меня прям протащили во всех играх. Статистику можно посмотреть на сторонних сайтах. Я просто играл и не парился. Примечательно, что во время калибровки в чат никто ничего не писал, хотя по велению великого матчмейкинга и низкого онлайна в ранкеде в большинстве матчей был минимум один игрок уровня мастер-грандмастер. И только стоило мне попасть в регулярные игры, как открылся ящик Пандоры. Постоянно кому-то не нравились выбранные на драфте чемпионы, люди начали вставать в ФК, а срачи в чате во время игры стали уже классикой. Вишенкой на торте, после которой я больше в игру не заходил, стал день, когда игра полюбила делать меня капитаном команды. Если что, в рейтинговом режиме капитан банит героев и всегда выбирает чемпиона первым. В силу моей неопытности я банил тех героев, кого запомнил из бана в предыдущих матчах, а пикал то, на чем собирался играть сам, без оглядки на мету, которой я просто-напросто не знаю. Признаю, моя вина в этом также есть, ведь я попёрся играть в рейтинг без должных знаний. Но почему тогда игра запихала меня в хай-эло играть с даймондами и лоу-мастерами? Короче говоря, мне тиммейты, которые в этом сезоне наиграли по 1000 часов, высказали все и даже больше. Окей, мы загрузились в матч, и я увидел, что не сделал колоду на выбранного чемпиона. Естественно, все остальные это тоже увидели и, конечно же, решили высказаться по этому поводу. Дальше я не купил тот самый предмет на урон по щитам. И за это мне высказали. В конце концов, я не выдержал, начал также отвечать. Причем открыто говорил, что я новичок, но в ответ лишь слышал негатив уровня «Да я знаю, ты купил этот аккаунт». И вы, наверное, скажете: ну, друг, ты же не первый день в интернете, это просто единичный случай. Замьють их и играй дальше. Ну, да, вы правы, но я не нашел кнопку отключения чата. Да и в целом, после приятных калибровочных игр, я начал думать, что здесь все игроки такие, а эта ситуация меня прям задела. И пообщавшись с ребятами, которые играют в игру не первый год, оказалось, что такое отношение игроков друг к другу здесь, в Паладинах, это абсолютно нормальное явление. Так позвольте задаться вопросом: откуда в этой игре взяться новичкам, которых готовы сожрать за любую ошибку? Ты еще даже играть не начал, а тебя уже поливают дерьмом, будь то стадия драфта или выбор таланта с декой. Какой здравомыслящий человек после этого решит продолжать играть? Блин, ну да, меня вся команда назвала говном, пожалуй, надо поиграть еще. И если сейчас кто-то уже тянется написать комментарий, что я делаю выводы только по одному случаю, нет, ребят, вы не правы. Я эту картину наблюдал несколько дней подряд, разве что уровень токсичности менялся от игры к игре. И пока до этих личностей не дойдет, что они оказывают огромное влияние на удержание новых игроков внутри проекта, они так и будут вариться в собственном соку агрессии и ненависти ко всему, что не соответствует их идеалам. Если я 4 года назад и ролик сделал ни о чем, и игра мне тогда не понравилась, то на этот раз я играл с удовольствием, но ровно до тех пор, пока не столкнулся с местными неадекватами. И увы, не могу я просто играть квикосы, нет адреналина, не нравится. А в рейтинге сплошь и рядом упыри, которые начисто убивают все желание дальше уделять время проекту. Повезло, поиграть в Даймонде. На свою голову. По поводу новичков и онлайна проекта в целом. Перед вами график онлайна за последний год. Как вы можете видеть, игра балансировала на отметке в 9000 игроков с падением в сентябре по январь до 5000. Но тут заметен резкий скачок до 17500. В комьюнити, том, которое за пределами игры, достаточно популярной стала теория о намеренной накрутке ботов с целью привлечь внимание ушедших старичков, особенно перед новым сезоном. Учитывая все, что вы слышали ранее, эта теория не выглядит слишком уж безумной, не правда ли? Есть и вторая теория. Это вышедший ролик под названием «Трагическая история паладинов» на канале Равентрик, который неплохо так завирусился.
Но вот в чем дело. Способен ли ролик на 200 тысяч просмотров сгенерировать почти 12 тысяч онлайнов в игре? Я оставлю это без комментариев. И, кстати, чуть не забыл. В свете того, что текущий Overwatch не то чтобы слишком пришелся по душе аудитории, как никогда стал актуальным вопрос, а стоит ли переходить в конкурентный проект? Ваш покорный слуга, являясь даймондом в обеих играх, осмелится дать вам совет. Я не считаю Паладины и Overwatch конкурентами друг другу. Все дело в том, что эти игры нельзя сравнивать напрямую. Да, вроде и смысл, и цели карты похожи, но играется все совершенно по-разному. С точки зрения плавности и качества игры, Overwatch лучше. С позиции интересных матчей, динамики и гибкости настройки персонажа, Паладины впереди на несколько голов. Так что, когда вопрос начинается со «стоит ли?», мой ответ «да, стоит». Как минимум попробовать, потому что проекты бесплатны. Подводя итоги, хочется сказать, что перед нами ситуация, когда отличный даже по современным меркам проект, прошедший путь с 2016 года, методично скатывается в бездну руками абсолютно оторванного от реальности менеджмента и получивших квоту на анархию безумных игроков. Мне очень жаль тех, кто действительно ратует за проект. Простых работяг из Evil Mojo и простых фанатов, которые сквозь года несут с собой любовь к игре. Если вы не играли, то советую попробовать. Успевайте, так как игра вряд ли долго проживет на позиции «Ой, вы в Паладинов играете? А у нас еще Smite есть, наша основная игра. Заходите посмотреть». К сожалению, менеджмент как хайрезов, так и Evil Mojo — это не очень удачно собравшиеся вместе эгоцентричные люди с синдромом бога, которые делают игру не для того, чтобы в нее играли, а для того, чтобы она выглядела так, как того хотят разрабы. То, что проект непригоден для комфортного времяпровождения, никого не волнует, о чем руководство говорит прямым текстом. И это очень печально. Прошу вас, не скупитесь на обратную связь. Я не так часто делаю подобные большие ролики, и ваша реакция является для меня ориентиром. Если вам понравилось, то подписаться на канал и прожать палец вверх — это все, что мне нужно. Не понравилось, поставили дизлайк и написали в комментарии, что я мудак и сделал фигню. Все просто. До следующей недели, друзья. Там будет бесплатная новиночка, так что всех жду. Увидимся.